Ну, друзі, що ж, ми продовжуємо вже готові представити нашого гостя, який звітав до студію. Сьогодні до нас завітав астролог. Вінімін Нікора. Він відомий не тільки в нашому місті, в нашій країні, а й поза межами нашої країни. Вітаю Вітає вас, що вас, сьогодні завітали до нашої студії. Okay. І так, сьогодні поговоримо про прогноз, як би це не було дивно для нашого міста. Хіба буває астропрогноз для цілого міста? Я знаю, що для людей є індивідуальні гороскопи, а ось для міста. От для людей гороскопи строються. По времени рождения. Uh -huh. То же самое есть время рождения у города. Можно сделать гороскоп, например, на вашу телекомпанию, посмотреть время основания и посмотреть, соответственно, развитие... Но я думаю, что это очень хороший вариант как раз будет для следующих эфиров. Сейчас а сегодня... бизнесмены просят посмотреть на, скажем, компанию. Uh -huh. Я смотрю время основания регистрации этой компании. С Николаем сложно. Вот сколько я пережил данных, нету точного времени рождения нашего uh -huh. города. То, что год более-менее понятен, здесь идет 1789 год. А время плавает там где-то от августа до декабря. Некоторые говорят, что после основания первого корабля Екатерина указ издала. Поэтому очень точно, мы не можем здесь ничего сказать про Николая, но что первое бросается в глаза, точное соединение Венеры с Плутоном. То есть, во-первых, ну, говорят, в Украине самые красивые девочки, это понятно, потому что Украина по гороскопу телеса, в телеце Венера управляет. Поэтому uh -huh. девочка здесь самая красивая, это никуда не денешь. Но в Николаеве они особо интересны. Потому что Венера на Плутоне, это как бы сказать, здесь всем управляет женщина. Uh -huh. Матриархат Мужчина... а все-таки. Чтоб ты это не цены это зерки так кажут мудрая женщина, она разрешает мужчинам думать, что правят они. А на самом деле управление здесь идет. Ну, вы посмотрите, вот даже просто ходишь по улицам, смотришь, вот как вот идет мальчик и девочка. Сразу видно, кто главный. Вот. Так, действительно. Интересное наблюдение. Я хочу сказать можно посмотреть нашим, нашим еще можно еще сказать, волны... что несмотря на время точное рождения города, тем не менее Сатурн все равно, Сатурн и Юпитер, они будут... Юпитер здесь у нас расположен в знаке Дева. То есть я не знаю как сейчас, но по большому счету Николаев со временем станет очень мощным центром науки. Здесь будут какие-то мощные институты, университеты, что-то такое. И вполне возможно будет какой-то мощный центр медицинский, Туда будут съезжаться вот чуть ли не, то есть здесь появится какой-то светило такое. Дальше. Я бы сейчас рекомендовал бы всем, кто находится у власти, быть очень аккуратным, потому что планетка Сатурн здесь сейчас дает ближайшие еще где-то до конца октября. Город еще ждет очень много перестановок политического плана. Ну вот недавно приезжал президент, здесь какие-то устроил разбор Да, и это все еще будет где-то до октября. Народный. Мы можем учекать да, ну, как бы сказать, Сатурн ⁇ это планета, есть такое слово ⁇ карма ⁇ Кто-то в это верит, кто-то нет. Ну, по-моему, это первый закон Ньютона, сила действия силе претворить. Mm -hmm. вот. И сейчас будут много кармических моментов, то есть люди, находящиеся, допустим, у власти, если вчера они себя плохо вели, сегодня они будут получать какие-то проблемы. Я сейчас зараз рекомендував би, і очень рекомендую зараз при такому Сатурні дружити з законом. Закон, ну, закон всегда завжди треба дружити, але вот в этот період особо, особо. в <реш> да. Що ж, друзі, я хочу сказати нашим телеглядачам, що вони можуть задати питання нашому гостю, астрологу, імені Нікорі. І задати питання щодо астропрогнозу по місту, можливо, якісь особисті питання. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, номери телефонів, ви бачите на своїх екранах. Я хочу запитати, яким чином ви взагалі будуєте астропрогноз, адже я бачу, що у вас навіть якісь схеми є. Ну, от, от наприклад, у нас Сейчас картинка Вот От ми допустим, гороскоп на сьогоднішній день. Uh -huh. Это гороскоп Николаева, это на сегодняшний момент рождения. То есть планеты делают, как вот, если вы обратите внимание, такой большой квадрат, видите? Uh -huh. То есть он еще никак не рассосется, уже где-то месяц он идет. Вот поэтому всех немножко штормит. Мы бы сейчас... думали, что это погода. Да? Нет, это не поможет. <свят> а, да, не немножко чей. все будет улаживаться. Особо аккуратными вот при вот этот квадрат задействуют четыре знака. Это прежде всего рыбы. Угу. А, вот, например, опять-таки. Не а, люблю я имена употреблять, но тем не менее, именно с одним политиком, который рыба по гороскопу, как раз случилась проблемка у нас uh -huh. городе. Вот. Дальше, близнецы. Близнецы особо сейчас у них напряженная ситуация. М -м -м. У меня много знакомых близнецов звонят, когда это закончится, я говорю, потерпите, пока Юпитер не выйдет из Девы, не закончится это. Так что близнецам не 2-3 дня, а до конца октября нужно быть очень аккуратным. Мне вот интересно, а по тельцам что там интересного может есть? Украина по гороскопу телец, так что все тельцы, которые живут в Украине, в вот ближайшие 2000 лет будут себя чувствовать хорошо. А Терезы туди? А вам пока еще? А Терезы у нас лесы по гороскопу Швейцария. То есть вам туда иногда надо ездить гости. Увы, увы, увы. Надо думать, когда рождаться в Украине. Я не договорил здесь еще вот... Рыбы-близнецы, Дева и Стрельцы. Вот сейчас а, особо не то чтобы опасно а напряженный для них момент. Угу. Так что как-то им нужно быть более аккуратными. А вот для каких знаков сейчас хорошие дни, какие могут породить? Весы. Вот в конце октября а, планетка Юпитер переходит в знак весы. Аж засияло. И целый год у тебя будет повышенная фортовость. Боже, я теперь буду жовтнее, шикатый, могу быть я к Нового року. А <с <с что ну, еще? Тебе, а по, поводу... Всем весам. по поводу города, что еще можем сказать? И вот мы говорили о том, что э, со временем будет как научный центр, так и медицинский, как можно это определить как-то по времени более точно, когда это и как. Здесь будет? очень интересная картинка. Здесь очень любопытно расположена белая луна и Нептун с Плутоном. То есть, э, чем больше в городе будет духовности, чем больше здесь будут уделять внимание чему-то возвышенному, какие-то культурные ценности, тем больше будет покровительство. Николай вообще интересен. Я знаю два города, которые находятся под покровительством Николая Угодника. Это непосредственно Николаев и город Мурманск. Вот. Я там был, когда в этом году, они даже чем-то вот энергетически очень сильно похожи. Что еще может сказать? Что да, еще в вот, это по поводу, мы сказали, политические переустановки будут, научные и так далее. А что по поводу вот, здоровья самих, самих граждан, жителей вот, нашего города? Как Потому что по себе помечаем и по коллегам, по знакомым, что <свят> идет на спад здоровья, очень много людей скажется. Не-не-не, это будет еще недолго, вот как вот октябрь месяц пройдет, угу. то есть поэтому напряжение в этом плане будет, но оно mm -hmm. и есть всем родившимся в этом городе я бы порекомендовал большое внимание уделять зоне щитовидки. Потому что здесь немножко... То есть э, никакой магии. Побольше кушать юдосодержащих продуктов, так угу. и все такое. Ну, вот именно вот эта зона немножко страдает в этом городе. А ось по финансовому плане, что ждет на Миколаевцев? Чи будет подвышение заработной платы? А мы имеем звоночек. Вітаємо вас. Доброго ранку, вітаємо вас. Як вас звати, представтеся? Алло, добре утро. Доброго Вітаю. ранку. Як вас звати, представтеся? Мене звати Марина. А, Марина, я так розумію, що у вас є запитання до нашого сьогоднішнього експерта. Мені їх два. Давайте. А скажіть, коли ви родились? Перший вопрос по поводу моєго знаку зодіака. Що мене чекає по знаку зодіака да. Лев? Назвіть, будь ласка, дату вашого народження. 31, 95 31 июля. 95-го року. 31 июля. 07-го, да? Какой год сейчас 15, вы поинтересуетесь? Uh -huh. Вот так. Сейчас посмотрим. Ой, какая у вас красивая карта. Вот если здесь видно, видите, огромное количество зеленых аспектов. Uh -huh. Uh -huh. То есть вы не фартовая, вы очень фартовая. Очень повезет тому мужчине, который будет рядом с вами. А за что будет у вас номер телефона? А вы, кстати, знаете, что? Материальное благосостояние мужчины зависит от того, насколько энергетически сильна рядом с ним женщина. Все, Марина, точно, завершайте номер телефона, мы вам зателефонуем. И у меня еще один вопрос. А, так, давайте еще да? И если вы можете рассказать, что вот ожидает наш город, что ожидает в будущем людей, живущих здесь? Добре, часть мы уже узнали про город Миколаевск, сейчас узнаем еще больше, И у нашего Дякому астролога есть еще несколько слов для вас по вашему гороскопу, я понимаю. Ой, картина у вас очень интересная, здесь не в двух словах, я бы тут вам на два часа бы лекцию рассказал про ваш гороскоп. Вот. Единственное, немножечко вам будет напряженно где-то в сентябре, когда Юпитер будет давать оппозицию к Сатурну, то есть сентябрь, начало октября не планируйте чего-то такого, важных покупок, там еще чего-то. После октября займитесь этим. Но гороскоп у вас очень хороший. Еще и на восходящей луне вы родились, ну прям, я не знаю. Не а что это означает. означает, мне интересно. А когда на восходящей луне человек рождается, вот человек открыт к новому, он может развиваться, то есть, ну есть люди, знаете, которые достигнут чего-то, но ну, не развиваются, им угу. это не сложно. А вот у нее с этим все хорошо. Марина, вы будете весь час развиваться и эволюционировать. А у нас, нас еще один звеночек. Люди заинтересовались датой моего своего рождения. Доброе утро, приветствуем вас. Здравствуйте! А, Витаема, я а вас всех приветствую. Я только что включила телевизор, моя любимая передача. Меня зовут Людвига, я Лев, 9 августа. Интересуюсь, пожалуйста, объясните мне моё... Э, э, а скажите год рождения. А угу. я вас. 49 год. Я зараз вам все расскажу. 9, 9 августа. 49 год. Это я Лев, да? да, да. Так. Мало того, что, смотрите, здесь картинка уже совершенно другая. То есть мало того, что вы лев, так у вас еще и солнце на Плутоне расположено. То есть вы, наверное, дама такая властная, так можно сказать. А вот с таким Сатурном вообще не знаю, как вы справляетесь. Вернее, как себя чувствуют мужчины рядом с вами, потому что вы очень властный Я человек. Мокая. Вот так, но властные. Попробуйте, знаете, что бы я вам порекомендовал? Все-таки иногда у вас очень много мощные мужские планеты. То есть вы попробуйте иногда быть девочкой. То есть, ну, более такой... Помягче. Да. Да, да, я и так девочка. Потому что мужчины вас, Ты я бы сказал не, так... Не, я девочка. Мужчины а... вас немножко боятся. У вас реально очень мощная такая вот... По поводу здоровья и финансов, наверное, тоже интересует. Да, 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 да. Нет, ну... духовного мира, как говорится. Вот в ближайшие два года занимайтесь чем угодно. Тут Сатурн дает очень хорошую позицию для львов, в течение для львов и для овнов. В ближайшие два года. Что хотите, то и делайте. Во всем будет успех. Аминь. В рамках, ну, в рамках, конечно, законодательства страны и приличия. Конечно, благодарю вас. Ну а по поводу здоровья, что там будет, как со здоровьем, все хорошо? Но тут настолько у нее... Знаете, бывают варианты, когда можно четко-четко все расписать, там, хоть на 10 лет. А бывают варианты, как вот в ее случае, когда очень многое зависит от ее выбора. Угу. Угу. Есть... Я в время болею. Вот так. Мы вам желаем, конечно, здоровья и как можно скорее а Ну есть. и, конечно же, программу «Новый день». Мы вот с вами. Я очень на эту передачу кто видел? Сейчас сегодня <laughs> я, я вам, Нарвалась еще и на комплименты от вас. <laughs> вот если говорить о здоровье, то я бы вам порекомендовал найти какие-то травки, которые чистят кровь. То есть она у вас немножко, как сказать, ну как кровь загустевает немножко. Uh -huh. Вот uh -huh. немножко вам нужно сейчас прочистить кровь, чтобы ну, все вот водные процессы в организме начали нормально работать, и все у вас будет хорошо. Вот тоже народная медицина будет вам зараза помогать. Ну що дякуємо вам за Ой, дзвіночок. І вам дякую, дякую. Дякуємо, дякуємо вам. А, ось так, дізналися ще для однієї глядачки. Ти знаєш, що інформацію. я так зацікавилася, аж самі захотілося. Можна і мені дізнатися, що на мене чекає? Давай, посмотрим. 8 жовтня 92-го, 80 10 -е. Ой, попала на контору, що яка вона вже давня. Ай, я я, я молода 900. дівчина, 92-го року. 900 чи 800? Вітю, я тебе зараз вдарю. Ой, какой у тебя сильный марш в гороскопе сразу бросается в глаза. Так что она такая, что может ударить. Давайте несколько <laughs> а, слив, потому что есть еще один звеночек у нас, чтобы для да. дачи мы его всем рассказать. А вот смотри, вот с таким вот большим квадратом тебе никогда не получится сидеть спокойно. Тебе нужно будет что-то достигать, чего-то делать, чего-то постоянно двигаться. Вот, и опять-таки вот с таким квадратом тоже чаще включает девочку. Ты иногда знаешь, <laughs> как... Вмыкайте, будь ласка, пани Инна. Между прочим, у тебя очень хорошо уран расположен, а уран это как раз вот, вот эта сфера, где мы сейчас находимся, телевидение и все прочее находится mm -hmm. под ураном. Так очень что так. ты правильную работу выбрала. Вот, я даже могу тебе напророчить большое будущее именно в телевидении. Ух ты. Все, все. Во всяком случае, это та сфера, куда есть смысл ну, обращать внимание и заниматься. Автографы будем брать. Роби же э, себе автограф. А, когда ты станешь великой ведущей, я скажу, это вот я когда-то сказал. А у нас есть еще один звеночек. Доброго ранку, витаем вас. Доброго ранку, представьтесь, будь ласка. дзвіночок. На жаль, сподіваємось, що перетелефонуєте. Ось так, Інусю, все бачиш, все може бути. Ну давайте вже там, чим Бог не жартував. Давайте вже і мою дату. <хи> <хи> вже і не цікаво. А є, є дзвіночок? дзвіночок від моєї дати, перейдемо все пізніше. Доброго ранку, вітаємо вас. Алло. доброго ранку, вітаємо вас. Представтеся. Я б хотіла узнати астрологічний прогноз без проблем. Скажіть, будь ласка, вашу дату народження. 11 августа 1989. 11.08. Чи день дні сьогодні, сегодня, Так, Давайте зараз послухаємо. А Дякуємо вам. Слухайте тепер вже що вам розповідають. Ой, сразу что бросается в глаза, на что бы я рекомендовал бы обратить внимание, это вот с такой позиции на вопросы, если говорить о здоровье, на вопросы, mm -hmm. связанные с пищеварением. То есть, э, э, ну вот, например, когда вот, э, например, вот у тебя, Марс, мы только что смотрели, у тебя желудок да, хоть гвозди может переварить, да, а, а у некоторых, наоборот, вот э, вам бы я бы порекомендовал серьезно заняться этим. Потом, с таким Марсом, как у вас и Венерой, хорошо было бы работать где-то в сфере, связанной с медициной. Если вы, допустим, посмотрите в эту сторону, вы можете достичь очень больших успехов. А с таким Сатурном, я не знаю, баллотируйтесь в следующий раз куда-то в правительство, однозначно у вас все получится. Вот, Ого. так, мы быть не мэр, мы нам Достаточно властная. Карта, с одной стороны, напряженная, с другой стороны, очень благоприятная. Угу. То есть, если вы будете ставить в жизни себе сложные задачи, у вас будет получаться. Ну, грубо говоря, если вы захотите заработать 10 тысяч гривен, у вас не получится. Если вы захотите заработать миллион гривен, у вас получится. Вы тоже обожаете заработать То Чем сложнее задача, тем вам ее проще до, ну, достигать. Угу. Ось так, що ще цікаво можна розповісти про цю туди, буквально декілька ще е, коментарів про нашого глядача. Ну, пескоп така штука, в двох словах сложно. Чим вище цілі, тим проще їх буде достигати. Все, mm -hmm. тоді мрійте про короля Уельського, мрійте про мільйони. Ні, на вона сама королева стане. <рес> <все>. <рес> так. Король цьому допоможе. А ну і звичайно, що мрійте займовжована навіть про постпрезидента та про мільйонні гонорари. А займайтеся у сфері медицини. Правильно хотілося так? б дізнатися якісь останні побажання для наших телеглядачів, для миколаївців. Що ви можете їм порадити? Що робити? Ну давайте в двох словах. Всім всім знаком задяка. Тобто, що я сказав, близнеці, стрільці, діва, риби. До конца октября ведите себя прилично, но не перегружайте себя. Особо сильно обращаю стрельцы, я бы им рекомендовал бы сейчас особо быть аккуратным. Дальше, пока тут Марс у нас ретроградный, всем, кто занимается спортом, независимо от знака зодиака, рекомендовал бы не перенагружать нагрузку, потому что при таком Марсе можно там где-то мышцу потянуть, где-то еще что-то. Скорпион, он именно в Скорпионе находится, будет себя сейчас чувствовать, ну, очень беспокойно, очень кризисно. И мало того, еще будут пытаться вокруг всех напрягать. <напрекать> <напрекать> То есть... Я не знаю, начинайте утро с чая, с какой-нибудь мелисы, там, лаванды, ну, что-то успокаивает. <напрекать> Козероги. Козерогам всегда будет хорошо. Ближайшие, вот, пока здесь идет Плутон, где-то годика три, могут они себя чувствовать прекрасно, все у них будет хорошо. Водолей. Водолей немножко понервничать. Ну, сложно при вот таком квадрате, кому-то что это хорошее, потому что Но это нет, нет, немножко все и все, все, все пройдет. Овны. Овна я уже говорил. Я иногда пишу гороскоп в фейсбуке, то есть я писал, что если вы по гороскопу Овен, там идет белая луна, то есть угу. э, такое покровительство некоторое. То есть у Овна сейчас должно быть... Не хорошо, а очень хорошо. Тельцы mm -hmm. и вот при оппозиции Марса я бы я рекомендовал бы сейчас тоже быть очень осторожным, особенно если вы за рулем, то как-то вот не, не сильно давите на педальку газа. Тоже будь-то кто то умощным. Что сейчас называется? Так, я самі сказав, якщо я не доживу до кінця октября, то все буде добре. Позитивно, так. Ну, <кру> жаль, вам, що підбігає час... до завершення. Дякую вам за те, що завітали до нашій Сподіваємося, що це не остання зустріч. Ну і, звичайно, дякуємо нашим твоєглядачам за те, що були з нами впродовж двох з половиною годин прямого ефіру. А з вами була традиційна Дяченко. До наступних зустрічей. Ми вас любимо.